Сергей Глебов, кандидат политических наук, доцент кафедры международных отношений Детского национального университета имени Мечника. В качестве небольшого вступления к своему короткому сообщению я хотел бы поделиться с опытом общения с одним из российских коллег, профессор одного из высших учебных заведений Российской Федерации. Я хотел бы обратить внимание на вот этот кейс в связи с тем, что он дает определенное представление эволюции, в том числе и в России, в отношении того, что происходит сегодня в Украине. Это интересно, на мой взгляд, потому что через как раз американский фактор мы можем связать, мы можем связать вот все те обстоятельства, о которых сегодня говорилось, с юго-западной Украиной, с советским регионом, с городом Одесса. А так получилось, что на протяжении последних двух месяцев а, мне удалось пообщаться вот с этим самым профессором. А, условно говоря, в начале апреля а, вот, участвуя в, в, в ходе а, дискуссий по Украине, роли России, Соединенных Штатов Америки. А, вот, понимая, что даже думающая часть российской высшей школы находится под определенным налетом российской пропаганды. А, тем не менее, вот звучала мысль о том, от российского коллеги, о том, что ну, это то, что там у вас в Украине, это ваши проблемы, это все украинцы. Вы там сами не можете справиться. В ситуации, поэтому нечего Российскую Федерацию приплетать к вашим проблемам. Буквально вот в начале июня, вернувшись из Кишинева, тоже интересный аспект, о котором я скажу чуть, они а же, тот же самый профессор, уже не говорил о том, что э, то, что происходит сегодня в Украине, это проблема украинцев. Это, безусловно, не проблема россиян, как оказалось, обо всем виноваты Соединенные Штаты. Вполне прогнозируемый ответ, учитывая то, что действительно российская... Масс-медиа, российские масс-медиа, российская пропаганда начинают искать а, проблемы внешнего влияния в, в той зоне стремления Российской Федерации, которая считается ближним зарубежным, считается потенциально интегрированным в российскую сферу интересов. То есть, другими словами, а, два братских народа, два братских государства сталкиваются внешними факторами для того, чтобы еще раз подчеркнуть взаимозависимость и взаимный интерес Украины и России, интегрироваться в будущее региональное объединение на повестке дня, как ни странно, таможенный союз, евразийское экономическое э, союз. Поэтому э, все эти э, агитационные пропагандистские э, слоганы, они нацелены на долгоиграющую геополитическую э, игру о чем я тоже скажу чуть а, ниже. А что же предлагалось в качестве аргумента американского влияния? Да, собственно говоря, ничего, кроме того, что Соединенные Штаты Америки полностью купили Порошенко, это агент американских спецслужб, поэтому будет отыгрывать ту карту, ту схему, которая будет прописана в, а, в Вашингтоне. А в связи с этим, конечно, не стоит, наверное, сейчас вдаваться в полемику в отношении справедливости или несправедливости вот такого квази да, объективного российского а, подхода в конце концов всегда можно привести аргумент что это не Соединенные Штаты Америки они Украину, это сделала Российская Федерация, это не американские зеленые человечки, да, а российские, о чем Путин уже вынужден был а, я, при всем а, сказать. Но тем не менее, вот важность американского фактора в событиях в Украине в 2014 году не стоит преуменьшать. Я думаю, что вообще сам по себе вот это направление дискуссии может быть ну, во главе угла серьезной большой научной конференции. В чем же, собственно говоря, привязка к нашему региону, к Одесской области заключается? Дело в том, что об американском факторе на уровне Одесского региона, на уровне Юга Украины, заговорили, по крайней мере, с начала 90-х годов. И, как мы знаем, для Одессы крайне чувствительный вот тот самый американский фактор, часто с агрессивным уклоном, был характерен в привязке к американским украинским учениям Сибирис, которые инициированы были в 1997 году, и, как мы знаем, на протяжении последних 15 лет с небольшими перерывами эти военно учения проходили, Перерывы были связаны с тем, что, оказывается, эти учения воспринимались как антиукраинские, антироссийские, с четкой пропагандой в отношении того, что Америка хочет покорить, завоевать Украину, вытеснить отсюда российский Черноморский флот и тем самым подскудно как бы включить параллельно с этим Украину в Североатлантический альянс. И, естественно, мы знаем, в Одессе, в Крыму, активно в конце 2000-х годов проходили массовые протесты с теми же самыми портретами Сталина и так далее, то есть маргинальные левые силы пытались тем самым как бы отсечь постсоветское пространство от влияния Запада, Соединенных Штатов Америки и Североатлантического Альянса. Теперь возникает вопрос, а насколько теперь мы можем оценивать вообще ситуацию вокруг Сибриза и американского времени в, а, в Одесском регионе а с точки зрения успешности или неуспешности политики Соединенных Штатов. Америки. Вот для меня, как для того, кто считает, что американский фактор, естественно, не является деструктивным, с точки зрения формирования новой системы безопасности в евроатлантическом пространстве, Украина, как мы знаем, длительное время пыталась интегрироваться в Североатлантический альянс. Я, у меня скорее соблазн расценивать вот присутствие Соединенных Штатов Америки на юге Украины как недостаточно активный для того, чтобы совместными усилиями способствовать укреплению системы безопасности в этой части Черного моря, исходя из национальных интересов Украины. Недостаточно. А в конце концов можно и говорить о том, что ну хорошо, проводились э, военно-морские учения Сибриз. Мы знаем в Одессе, в Одесской акватории, э, торгового морского порта, на э, соответствующих полигонах Одесской области, вблизи Одессы. Мы видели американских э, котиков, да, допустим, марширующих или делающих утром пробежку по улицам Одессы. Это могло восприниматься как действительно некая такая вот активность на двустороннем уровне, которая по всей видимости удовлетворяет интересам а, Украины. В конечном итоге 2014 год, аннексия Крыма, события на востоке Украины, и мы не видим сегодня конкретного участие Соединенных Штатов Америки в отстаивании национальных интересов Украины, поскольку не только Российская Федерация не соблюдает Будапештский меморандум 1994 -го года. Возвращаясь к факту Будапештского меморандума, не забываем, что и Соединенные Штаты Америки в той же самой степени, как и Российская Федерация, выступила там, как этого меморандума, выступила гарантом безопасности Украины. Я в данном случае не хотел бы делать вывод о том, в какой степени Соединенные Штаты Америки сегодня должны, условно говоря, вмешиваться в ситуацию в, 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 в Украине. Мы прекрасно понимаем, что любое государство, тем более Соединенные Штаты Америки, проводит ту внешнюю политику, которая максимально обеспечивает интересы безопасности именно этого государства, Соединенных Штатов Америки. Но главное, что мы если в Украине должны исходить из интересов собственной безопасности. В данном случае главное, озабоченность, которая может быть а, преобладающей в Украине, это все а, озабоченность в отношении того, что и Российская Федерация, и Соединенные Штаты Америки могли договориться, либо уже либо договаривались, а, принося в жертву своим глобальным экономическим, политическим, военным интересам. Слабая на сегодняшний момент, средняя по своим параметрам и возможностям государства Украины. И вот, исходя из этого, хотелось бы перекинуть мостик к ситуации на Одещине, поскольку в данном случае, даже если существует определенный сценарий на самом высоком глобальном уровне по линии Вашингтон-Москва, в этом контексте наше будущее в наших руках. И я хотел бы еще раз толкнуться от тезиса о том, что Юго-Восток это, опять же, искусственная конструкция, которая сегодня инспирируется в средствах массовой информации Российской Федерации, понятно, интерес связать Приднестровье, Южную Бессарабию через Одесскую область с Крымом и, возможно, через восточные регионы Украины с Российской Федерацией. По поводу настроений в регионе, в Одесском, хотелось бы отметить следующее. Прежде всего необходимо анализировать то, какую позицию занимают так называемые местные элиты, как бизнес-элиты, так и администраторы, руководители города, руководители области, депутаты местных советов, областных советов, поскольку именно вот эти руководители на местах и предопределяют стратегию развития данного конкретного региона. И, естественно, определенную подпитку населения они могут искать и, или наоборот могут эту подпитку каким-то образом спонсировать в тех целях, которые на данный момент интересны. И вот тут тоже мы попадаем в очень хорошую неприятную ситуацию, которая может быть связана с событиями Евромайдана и революции достоинства. В каком плане? В том плане, что за завесой обострения ситуации в Крыму и на востоке Украины, то, за что выступали и боролись люди на Евромайдане, то, за что била Небесная Сотня, может остаться другорядным фактором формирования новой Украины в новых условиях. Это, прежде всего, опасение связано с тем, что та региональная политика, которая сегодня предлагается Одесситам, она вызывает очень много вопросов. И, прежде всего, первым сигналом, потому что есть определенное желание замолчать успехи Евромайдана, проявляется в той кадровой политике, которая сегодня предложена новым руководителем города и новым руководителем области. Вот то, что называется иллюстрацией запросом Евромайдана, то, что называется борьбой с коррупцией на основании тех кадровых решений, которые сегодня предложены, в общем-то, есть определенные сомнения, что мы за два месяца, как нам пообещало это сделать наш новый губернатор, сможем победить коррупцию. И вот это та болезнь украинских элит, которая, к сожалению, не лечится даже ценой сотен на сотен погибших украинцев за последние а месяцы. Пожар в доме, но мы не тушим пожар, а мы пытаемся на этом заработать и вынести самые ценные вещи для того, чтобы где-то построить свое новое государство со своим окружением. Это большой вызов для украинцев. И большое внимание, конечно, уделяем сегодня развитию гражданского общества не государственным а, организациям, не правительственным организациям. Но проблема Одессы, в частности, заключается в том, что очень часто лидерами а, таких альтернативных общественных движений становятся как раз те, кто в свое время а, был в окружении тех или иных политиков городского или областного масштаба. Поэтому лица старые, лозунги новые. Пусть они сегодня находятся в оппозиции действующей власти, как на городском, так и на областном уровне. Но это означает, что они как бы подменяют понятия. И э, становятся лидерами того движения, которое фактически ввергает их сторонников в борьбу за власть на местах, а не за идеи, а не за те идеалы, которые, э, наверное, должны были бы отстаивать э, украинцы после событий января-февраля 2014 года. Сегодня говорилось о, э, об информационной политике, об информационной войне. Сегодня вспоминали э, лидера партии Родина Маркова. Появляется информация, что он ищет пути для того, чтобы найти новые средства массовой информации в Одесской области, поднять их под себя для того, чтобы проводить ту стратегическую медийную линию, которую он проводил и до 2014 года. То есть, другими словами, отыгрывается и разыгрывается долгосрочный сценарий дестабилизации ситуации в Одесском регионе, как и в целом по Украине. Не случайно сегодня мы тоже вспоминали о событиях возле Генпрокуратуры Российской Федерации. Это не просто дипломатическое представительство в определенном смысле. Это как в общем-то можно предполагать источник спонсирования отдельных политических сил в Одессе, которые как раз связаны с так называемым пророссийским движением, та же самая родина Маркова, она может быть причислена к тем, кто являлся ну, по крайней мере, донором, а, возможно, той гуманитарной помощи, которая распределялась в том числе и через генконсульство а, Российской Федерации в Одессе. Поэтому не случайно к этому дипломатическому представительству приходят а, одесситы, а, те, кто считает, что Российская Федерация сегодня является Одессом в отношении а, Украины, поэтому а, такие встречи возле этого генконсульства далеко не а, случайны. Что еще, честно говоря, расстраивает, расстраивает Владимир Владимирович Путин своими заявлениями о том, что он отводит войска от границы с Украиной, но при этом, как минимум два раза в ходе своей пресс-конференции, говоря о глобальных проблемах в отношений, в последний момент Путин говорил не о Крыме, Путин не вспоминал о Донбассе и не вспоминал о Луганске, Путин вспоминал об Одессе. И он почему-то в контексте глобального, так сказать, отношения к происходящему предостерегал почему-то опять всех а, в отношении тех событий, которые были в Одессе, намекая на то, что они там не должны повториться. Это значит, что все будет внимательно следить за тем, как будут развиваться события в Одессе и в Одесском регионе. Это, безусловно, серьезный звоночек для всех одесситов, а, поскольку Одесса, по всей видимости, является пока ну, очень желаемой, но пока не э, досягаемой э, целью для э, Российской Федерации. А Это означает, что расслабляться, безусловно, э, не стоит. Конечно, Владимир Владимирович уже вспоминал о том, что Одесса, по сути дела, сегодня является штаб-квартирой вооруженных сил Украины. Это значит, что мы вместе с, ну, по сути дела, гордостью вооруженных сил Украины получаем и потенциальную угрозу, потенциальную мишень. И то, что сегодня говорится на уровне российско-французских отношений по поводу мистрали, это все тоже не просто коммерческий контракт, это тот фактор, который может сегодня по-новому расставить акценты в региональной системе безопасности действительно не очень понятно, почему Румыния, Болгария, Турция активно не заявляют о том, что контракт по поводу Мистрали является угрозой не только Украине, а является и угрозой региональной безопасности, в том числе и странам НАТО, которые сегодня находятся в Черноморском регионе и не проводят явно, скажем так, агрессивную защитную, оборонительную политику в отношении Российской Федерации. Тут можно квалифицировать эту политику как угодно. при истории об этом говорилось, повторяться, наверное, не стоит, но что я бы хотел отметить. Возвращаясь к недавнему визиту в Кишинев. Дело в том, что, конечно, вот если говорить по поводу как о потенциальном источнике дестабилизации отношений ситуации на этом пространстве, то в этом отношении время работает не на Российскую Федерацию. Я поясню, что я имею в виду. Даже в Гагаузии люди понимают, что последствия найти Крыма, дестабилизация ситуации на Востоке, антитеррористическая операция, это то, что приносит Российская Федерация в те регионы, которые хотят интегрироваться с Российской Федерацией. Гагаузия высказала такое желание. Но оказалось, что вместо стабильности, вместо высоких запах, вместо реформ в этих регионах, которые хотят мобилизироваться с Российской Федерацией или их заставляют это делать, кроме разрушения человеческих жертв и слез, ничего нет. Поэтому, скорее всего, ГГУЗы... Будут уже более избирательны в своем отношении к потенциальному сближению с Российской Федерацией на какой-то межгосударственной основе. И вполне возможно, что опыт Украины, Крыма, Востока нашего государства может быть очень поучительным, в том числе ГГУЗы восприняты те уроки, которые сегодня являются ну, более-менее очевидным. Я хотел бы закончить свой спич небольшим историческим экскурсом по цитате. Все хорошо знаем выражение Джизинского по поводу того, что без Украины Россия перестает быть империей, а с Украины Россия автоматически превращается в империю. В начале 20 века Лев Троцкий сказал, что без Украины нет России. Вот, к сожалению, видимо, эти слова не будут покоя сегодня первым лицам в Кремле. Поэтому, если в ближайшие недели и месяцы Российской Федерации не удастся реализовать тот сценарий, тот план, который на данный момент сегодня есть на столе, включен в повестку дня российской внутренней внешней политики, то, безусловно, по мере того, как Владимир Путин будет укреплять свои позиции в пределе внутри Российской Федерации, до тех пор, пока российским президентом будет президент Путин до тех времен, до того дня, до того года, стратегия в отношении Украины будет дестабилизирующей. Удастся ли Украину переломать, аннексировать отдельные участки ее территории? Это большой вопрос, много зависит от Украины, позиции западных партнеров. Но то, что будет отрабатываться сценарий тотальной дестабилизации и через газ в том числе, это, на мой взгляд, очевидно.